В то время как Украина получает скудную военную поддержку со стороны Запада, Россия наладила надежную линию по производству простейших, но грозных вооружений. По словам военного эксперта Александра Коваленко, ключевой проблемой украинского фронта являются российские планирующие бомбы, что высветило острую потребность в системах ПВО большой дальности, способных покрыть более 100 километров. Он считает, что западные союзники Украины должны понимать серьезность ситуации. Перспектива того, что российские войска будут сбрасывать бомбы с неба, является поводом для немедленных действий. Коваленко сообщил, что россияне приступили к производству съемных модулей управления и коррекции для свободнопадающих бомб. Технология превращает обычные бомбы в недорогую альтернативу крылатым ракетам. Благодаря этому новшеству бомба изящно скользит на десятки километров к назначенному месту, а не просто падает вниз при сбросе с самолета.